Прошу всех встать, суд идет. Прошу всех сесть. Судебное заседание прошу считать открытым. Рассматривается гражданское дело по номеру 277/25/2016 года об устранении препятствий общения с ребенком и определении порядка общения. Секретарь, прошу объявить о явке лиц. На судебное заседание явились истец Сайтаев Валерий Феликович, ответчица Сайтаева Алина Назибовна, несовершеннолетняя Сайтаева Альбина Валерьевна, орган опеки Тукаева Камила Руслановна. На судебное заседание не явились представитель ответчика, адвокат Дюсселенского филиала коллегии адвокатов Сабитов Глюс Радикович. Попрошу удалиться из зала суда несовершеннолетнюю Сайтаеву Альбину Валерьевну и социального педагога Шарафудинову Илью Газалиевну. Устанавливаются личности участников процесса. Первым представляется истец. Всем здравствуйте, я Сайтаев Валерий Феликсович, родившийся 7 октября 1975 года, уроженец Республики Башкортостан, города Дюртюли, проживающий по улице Завалова, 16, квартира 53. Садитесь. Представляется ответчик. Я Сайтаева Алина Назибовна, 24 июля 1975 года рождения, уроженка города Дюртюли, Республики Башкортостан, проживающий по улице генерала Шаймуратова, дом 12, квартира 38. Дюртюлинский районный суд Республики Башкортостан в составе председательствующего судьи Бурумбаева Тимура Дамировича с участием представителя органа опеки и попечительства администрации Дюртюлинского района РБ Тукаева Камилы Руслановны, представившейся постоянную доверенность номер 1757 от 8 марта 2015 года при секретаре Шарифуллиной Алине Альфредовне, рассмотрев в открытом судебном заседании гражданское дело по исковому заявлению Сайтаевой об установлении графика встреч с ребенком в соответствии с нормами Гражданского кодекса, процессуального законодательства Российской Федерации, лица, участвующие в деле, имеют вправе заявлять самоотводы и отводы. Истец, имеете самоотводы? Нет, господин судья. Сторона истца? Нет, уважаемый суд. Ответчик? Нет, уважаемый суд. Сторона ответчика? Нет, уважаемый суд. Вам понятны ваши права и обязанности, истец? Да, Ваша честь. Сторона истца? Да, Ваша честь. Ответчик? Да, Ваша честь. Сторона ответчика? Да, Ваша честь. Хорошо. Есть ли у вас ходатайство, истец? Прошу принять секретаря общего делу справку с врача-нарколога и врача-психиатра и исследовать в ходе суда. Других ходатайств не имею. Удовлетворить ходатайство Сайтаева. Принять и приобщить к делу вышеуказанные документы, исследовать их в ходе судебного процесса. Есть ли у вас ходатайство, ответчик? Имеются письменные заявления моих родителей Усмановой Эльвиры Луисовны и Усманова Назиба Алексеевича, заверенные нотариусом. Также имеются характеристики в отношении меня и моей дочери Сайтаевой Альбины Валерьевны. Прошу принять их и приобщить к делу и исследовать их в ходе суда. Прошу отказать в приобщении письменного заявления Усманова Назиба Алексеевича и Усмановой Эльвиры Луизовны к нашей семье. Они не имеют никакого отношения. В остальной части возражения не имею. Удовлетворить ходатайство Сайтаевой, принять и приобщить к делу все представленные материалы и исследовать в ходе суда. Бессовестная, ты не имеешь права не давать возможности видеться в моей внучке с моим сыном. Сайтаева Мария Петровна, делаю вам замечание за крики с места. Продолжим рассмотрение дела без участия представителя ответчицы, поскольку сторона не возражает рассмотрение дела в ее отсутствии. Переходим к судебному разбирательству. Оглашается исковое заявление. Исковые требования поддерживаю полностью.
Прошу установить график встреч с моей дочерью Сайтаевой Альбиной Валерьевной 2000 года рождения каждое 2 и 4 воскресенье месяца с 10 часов до 20 вечера по месту моего жительства, город Утюли, улица Зайвалова, 16. Исковые требования признаю, но возражаю. Вы признаете исковые требования истца? Не признаю, возражаю против иска. По существу иска хотел бы сказать, что хочу общаться с дочкой Альбиной, поскольку в данный момент ответчица мне препятствует общению с ребенком. Свои исковые требования поддерживаю. Думаю, в 2 раза в месяц встреча с ребенком – это нормальный срок. Бывшая супруга проживает по адресу город Утюли, улица генерала Шайхутдинова. Хотел бы сказать, что хочу общаться с дочкой Альбины, поскольку в данный момент ответчица мне препятствует общению с ребенком. Свои исковые требования поддерживаю. Думаю, 2 раза в месяц будет нормальным сроком. В первое время пытался встретиться, но она вызывает полицию. Сейчас побаиваюсь. То, что написано в заявлении, все надумано. Никакого материала и возбуждения уголовного дела в отношении меня нет. Резко. Это не надумано. Угроза убийства было. Дома было полно оружия. Мы вынуждены были стоять при 20-градусном морозе. Не могли забрать одежду и учебные принадлежности. Он нас домой не пускал. После этого дети долго не могли успокоиться. Обращений в полицию было много. У нас до сих пор нет доступа в дом, нет ключа от внутренней двери дома. Он еще говорит, что это надумано. Ничего надуманного не было. Это все правда и было. Я согласна на общение с ребенком на 1 час в моем присутствии, по месту моего проживания, если сам ребенок желает. У него телефоны все числятся за ООО, ГЖУ, с ним по телефону связи нет. Я опасаюсь ему передать день на день, у него неадекватные действия. У вас есть документы, подтверждающие, что он неадекватен? У меня нет таких документов насчет его неадекватности. Все документы на следствии. Насчет возбуждения уголовного дела у меня нет данных. Мне сказали, человек, который занимается этим делом, сейчас в отпуске находится. Я сама ходила в прокуратуру, выясняла. Мне так сказали. Что за сообщение было 15 апреля 2015 года? Домой нас не пускал. Свои вещи и документы забирали в присутствии участкового. Я несколько раз обращалась к ним. В зал приглашается несовершеннолетняя Сайтаева Альбина Валерьевна и социальный представитель Шарфутдинова Илья Газалиевна. Сайтаева Альбина Валерьевна, вы бы хотели встречаться с своим отцом? Мне 12 лет, я учусь в школе гимназии номер 3 города Дюртюли. Я не хочу встречаться с отцом. Если бы он меня любил, он бы пришел ко мне в январе и извинился бы. В школе он меня не навещает. Видеться с ним не хочу. Могу пояснить по поводу обследования жилищных условий Сайтаева Валерия Феликсовича. У него имеются все условия для содержания ребенка. Является отцом ребенка. Он может установить график встречи с ребенком, и его предложенный вариант вполне оптимальный, считаю, если его обоснованный. Девочка, конечно, напугана, возражает на встречу с отцом. Имеется ли дополнение к процессу, истец? Дополнений нет, Ваша честь. Ответчик. Дополнения нет, Ваша честь. Судебное разбирательство закончено. Переходим к прению. Истец. Что хочу сказать? Что ответчица всячески препятствует мне общению с ребенком. А ее родители в наши отношения не должны лезть. И ей советовал бы слушать саму себя. Можно было решить вопрос без суда. Тут больше роли играет неприятность отношений с тещей. А так у нас все было нормально. Прошу мои исковые требования удовлетворить в полном объеме. Садись. Ответчик. Я все сказала, а то, что он говорит, это неправда. Детям он не приходит. У меня еще и старшая дочь. Он передал мне 8 марта подарки через родственников, которых подарком и назвать нельзя.
Я не против, пусть общается, но в моем присутствии. Он ведет разгульный образ жизни. До сих пор эту привычку он не бросил. У него холодные отцовские чувства. Я всю правду сказала и прошу вынести справедливое решение. Садитесь. Вопросы есть? Истец? Нет, Ваша честь. Отвечу. Нет, Ваша честь. Суд удаляется для принятия решения по делу. Всем встать. Именем Российской Федерации. В силу статьи 38 Конституции Российской Федерации «Забота о детях, их воспитании, равное право и обязанности родителей». В соответствии со статьей 54 Семейного кодекса Российской Федерации ребенок признается лицом, не достигшим возраста 18 лет совершеннолетия. Каждый ребенок имеет право жить и воспитываться в семье. Насколько это возможно, право знать своих родителей, право на их заботу, право на совместное с ними проживание, за исключением случаев, когда это противоречие его интересам. Ребенок имеет право на воспитание своими родителями, обеспечение его интересов, всестороннее развитие, уважение его человеческого достоинства. Суд решил из Сайтаева Валерия Феликсовича к Сайтаевой Алине Назибовне об устранении препятствий общения с ребенком и определении порядка общения с ребенком удовлетворить. Установить следующий порядок общения с ребенком. Сайтаев Валерий Феликсович вправе с 10 часов утра до 8 часов вечера в воскресенье во 2 и 4 недели каждого месяца общаться с дочерью Сайтаевой Альбиной Валерьевной 3 августа 2005 года рождения по месту жительства отца либо в местах досуга и отдыха, с учетом состояния здоровья и мнения ребенка. Обязать Сайтаеву Алину Назибовну не препятствовать Сайтаеву Валерию Феликсовичу в общении с ребенком Сайтаевой Альбиной Валерьевной 3 года рождения, 3 августа 2005 года. Взыскать Сайтаевой Алины Назибовны в пользу Сайтаева Валерия Феликсовича расходы по оплате государственной пошлины в размере 300 рублей. Предупредить Сайтаеву Алину Назибовну о том, что при невыполнении решения суда к виновному родителю применяются меры, предусмотренные Гражданским процессуальным законодательством. При злостном невыполнении решения суда суд по требованию родителя, проживающего отдельно от ребенка, может вынести решение о передаче ему ребенка, исходя из интересов ребенка и с учетом мнения ребенка. Решение может быть обжаловано в судебную коллегию по гражданским делам Верховного суда Республики Башкортостан в течение месяца со дня его принятия в окончательной форме путем подачи апелляционной жалобы через Тюлькинский районный суд Республики Башкортостан. Решение в окончательной форме принято 20 октября 2016 года.